Сотні дівчат з Казахстану і Білорусі вже виступили перед журі. Напруга в коридорі очікування просто шалена. Адже просто зараз вирішується не лише участь у віаглі, а й подальша доля наших претенденток. Для наступної нашої героїні Таміріста Стамбекової шлях на велику сцену був наперед визначений. Її батьки народні артисти Казахстану. Дитинство дівчинки минуло за лаштунками театру і на знімальному майданчику. У 18 років вона вже виступала на одній сцені зі знаменитими артистами, але раптом усе змінилося. Закінчився мій брат. Мене різко зупинило серце. Удар підкосив дівчину. На три роки вона сама наче випала з життя. Вона часто стала його бачити у сні, як как би бы навіть у сні розмовляти з ним. І от їй стало тоскливо, що його не бачать. Я взагалі… Вообще... А всього одказувалась, ні в нічого не хотілось. Поступово, завдяки близьким, Таміріс почала повертатися до нормального життя. Але на сцену після трагедії дівчина так жодного разу й не виходила. Шоу Хочу у Віагру. Це шанс для неї забути про пережити горе і повернутися до життя артистки. Я дуже давно не участвав в таких великих проектах. Сильно волнуешься? Если честно, то да. Извиняюсь, можно? Это волнение, это да, нормально. Я, да, я, да, да. да <говорит> <так>. я тебе <говорит> желаю удачи и, <говорит> конечно же, буду за тебя болеть. Чи зуміє Демеріс впоратися із хвилюванням і все-таки вийти на сцену? Адже від цього залежить її доля. Рада вас видеть! Вы очень знаменитая в Казахстане. Да. А почему вы так переживаете? Ну, я не знаю. Когда вы последний раз выступали на большой сцене? А, вы знаете, это было очень давно. Это было в 2006 году, я участвовала в проекте Superstar KZ. Это у нас как народный артист. Хотите Виагру? Хочу Виагру. Пойте. Я в глаза твои, как в зеркало, смотрюсь. Отражение потерять свое Не хочу, чтоб ты лишь гостем был В сумраке ночей и в судьбе моей Я люблю тебя, как любят жизни раз Словно солнце в мире не было до нас От заботы мелких сон И ключи от счастья для меня нашел Для меня нашел Любовь, похожая на сон Сердец хрустальный перезвон Твое волшебное Тихим эхом повторю любовь, похожая на сон. стали моложе просто лет на 10. сейчас вы совершенно иначе выглядите очень современно и очень здорово как много может решить только одна прическа константин вы считаете а... вот этого поступка достаточно чтобы быть в группе viagra вы по темпераменту по а, по вокальным каким-то своим особенностям и, и так далее по особенностям характера человек способный и человек, пригодный для сольного, собственно говоря, проекта и для сольного пения. Я, я скажу откровенно, что если бы э, я набирал бы людей в какой-то другой проект, не, не в Виагру, и, и проводил бы кастинги, я бы наверняка бы вас взял. Потому что вы чрезвычайно тал талантливый, э, интересный, очень и глубокий человек. Спасибо большое. А... В данном случае я вынужден, к сожалению, своему, сказать вам «нет». Спасибо огромное. Мы были очень Спасибо. рады вас видеть. Спасибо, большое. Очень Спасибо, Спасибо большое. Спасибо вам большое, Тамирич. Спасибо. Удачи! Незважаючи на то, что Тамерис не удалось пройти в другий тур, Сегодняшний выступ для нее — справжняя перемога над собою и початок нового творчего этапа. Я рада, что, кстати, сейчас ты улыбаешься. так ты, когда я тебя встретила сегодня, первый раз ты стояла нервничала, переживала, зажатая в парике, так что я считаю, что то, что ты сейчас сделала, пойдет тебе только на пользу.